Ребята, к нам пришла лампа, курьер принес лампа. Леша заказал себе лампу в Икее. Она ему не понравилась, то, что она не цепляется к столу. Он заказал другую на Алиэкспресс. Она пришла нам за сколько, за неделю? Вот так вот называется. LED-лампа, алюминиевый корпус. Вот так она выглядит, да. Серебристый цвет. Модель вот. Могу оставить ссылку внизу в описании под видео. И вот она, смотрите, какая маленькая. Что-то он по диагонали зачем-то поставил. Вот здесь провод USB. Покажи, как она работает. Да можно к USB прям вот сюда вот. Букв такая есть. Ну, провода потом, конечно, придумаю что-нибудь с ними, что делать. Ну, короче, включи, покажи, как она работает. Есть холодный свет. Не, можно увеличивать, да. Она сенсорная. Можно вот так вот сделать. Желтый цвет. Ну, давай, покажи желтый. Что-то какой-то не желтый совсем. Вот сейчас желтее. Что еще есть? Что еще есть? Можно прибавить, убавить этот желтый цвет. Угу. Конечно, прикольная лампа. Смотрите какая. Вот это мне не нравится совсем, дырка, блин. Сейчас совсем желтый. Дырка той лампы осталась. Понятно. Ну, классная лампа. Она, кстати, вертится в разные стороны. Не в разные стороны. Ну, ты по диагонали поставил. Мне не очень нравится по диагонали, когда стоит. Она вот это нормальное положение, да, вот так вот. Ну, вот так вот. Нужно вот так вот сделать. Обязательно. Вот так вот. Так вот. Так вот, так вот. Можно ну, короче, всяко разное. И потом она еще может крутиться вокруг своей оси на сколько там градусов? Ну, не на 360. Вот край. Вот где край, да? И столько же в другую сторону. Ну, так поставь лучше, когда параллельно красиво да стоит. Тут не параллельно зато. Ну, что? Зачем по диагонали ставить? Мне так нравится. Тебе нравится так, а мне... Я нашел это самое более-менее нормальное положение. Давай замаскируем эту дырку чем-нибудь в стене. Чем ее замаскировать? Мне не нравится, когда по диагонали стоит. Ладно, все, нормально. Тут некрасиво стоит. На углу как-то тупо. Ну, сейчас пускай так. Ходил сейчас участковый наш, не педиатр, медсестра. Медсестра приходила, принесла лекарства и кучу документов. Надо было расписаться. Вот, она поднялась, правда, да, но говорила, что меньше контактировать, она все документы заполнила уже, там, когда звонила, я ей диктовала там данные какие-то. Вот, там документы надо было заполнить. Вот, сейчас она дала лекарства. Короче, лекарства точно такие же, вот, мифенавир и грипферон. Вот. Короче, до конца жизни теперь у нас этих лекарств. Во. Сейчас сразу Артемке дали, чтобы он выпил. Ну, как-то так. У меня, кстати, нормально. Я вообще прекрасно себя чувствую. Единственное, что сохнет все в носу, что насморк. Ну, как-то не очень приятно. Какой-то остаточный кашель есть. Ну, как бы и все. Просто запахи не чувствую. Все. Сейчас заготовлю суп куриный. Вот. И морковку натерла с чесноком. Вот сейчас сметану добавлю, будем есть. Чувствовать себя хорошо, ему все нормально. Все нормально. Ничего уже никого сегодня там не болит, не беспокоит. Вот, дай бог, все хорошо будет и в принципе нормально. Сейчас мы пьем, получается, Лешка допивает свои вот эти препараты у мифенавину, орбидол, да, и грипферон капает. И еще раз в день ингаверин пьет. А я витамин С и Аквадетрим по 8 капель. Ну и Лешка тоже Аквадетрим пьет. Кстати, надо Артемке тоже капли сюда капать. И сегодня позвонили, сказали, ну, педиатр нам написал смс, что у него положительный анализ на коронавирус. Вот. Хотя 10-й день брали, на 10-й день все равно у него положительный. Представляете? Удивительно. Так что такие дела. Мне
Мне сообщили сегодня, позвонили утром, спросили, ну, как мое самочувствие. Я вот даже удивилась с поликлиники. Ну, особо ничего там не советовали. Просто спросили, как мое самочувствие. Я говорю, у меня диарея второй день. Они говорят, ну, хорошо, а что пьете? Я говорю, ну, вот это пью, ну, хорошо. Сказали, 13 числа вам надо будет повторный мазок сдать. Я говорю, хорошо. Потом призвонили через 5 минут Лёшке. То же самое расспросили. Он говорит, у меня голова болит, а что, принимали? Он говорит, парацетамол. Ну, хорошо, замечательно. А вы знаете, что 18 числа на мазок надо? Он такой, ну, хорошо, ну, и все, как бы. И как бы все. Ну, в принципе-то мы нормально перенесли. Температурили. Лёшка, конечно, больше температурил 3 дня. Я 2 дня температурила полных, получается. Ну и все. Нормально как бы. Особо кашля у нас нету. Такой вот этот есть кашель и все. В целом, в принципе, нормально. Вроде перенесли. Объясни хотя бы, что не так с курицей. Будто варено жуешь какой-то. Валенок? Но. А ты Да, что? ну, курица. А? Курица. Чего? Курица, да, курица. А ты что, какой валенок? Я ел нормально был. У тебя валенок? Че? Ну вкусно, что ли? Курица. Врач приходила, сказала, надо мороженое есть каждый день. Да, конечно. Да, Да, конечно. да. Ты не Коронавирус. вкус не Запах чувствуешь. возвращается Смысл-то? быстрее. Да ну. Да. Это ты сам придумал? Нет. Ты же у нас медик, антибиотик пьешь. Мороженое надо есть. Мороженое есть. Где? А в каком Да. болячках можно мороженое есть? Да, есть Да, можно. когда Гриб. гланды вытаскивают. Удалять гланды когда. Наоборот, разрешат мороженое есть. Нет, в Да. любом. Классно, я хочу тоже болеть. Не надо так болеть. Нет, не гланды, а при гриппе там таком, не грипп, а... Нет, когда гланды. При ангине можно. При Когда ангине, удаляют гланды, можно зачем есть это есть? специально мороженое. Ну, не знаю. Не хочу, я хочу есть. Не надо съесть. Это белок. Да. Не специально. Я уже съел. Какой-то коронавирус, кажется, был. Вернее, он и есть. Смотрите, он что делает. Он мороженое ест. Ну, я так-то тоже достала. Я жду, пока оно растает. Да, Анфисочка? М? Она меня тут пасет вместе с тарелкой. Да, Анфиса? В общем, решили мороженое достать, которое мы покупали до того, как мы заболели коронавирусом. Вот у Лёши здесь лампа включена, вот он работает, у него тут наушники синей изоленты замотанные. Ну да. Черной изоленты нету, потому что у него. Ты холодно не ешь, подожди, пока растает, алло. Подожди, пока растает. Куда ты холодный такой ешь-то? Чай он тут, смотрите, себе в термосе заваривает. Короче, ему прекрасно. Давно ли с температуркой ты лежал, а? Доброе утро. У нас сегодня завтрак: сосиски, омлет с помидорами на медленном огне готовится. У нас здесь торт подъехал. Дедушка принес сегодня день рождения по паспорту. Ну, знаете, я уже несколько раз говорила. Такой вот тортик. Так, где крышка? Красный бархат. Вот он. Так что будем сейчас позавтракать с тортиком. В духовку закинула багет, чтобы он подрумянился. Вот такой, чтобы крутящий хлебушек был. Сверху оливковым маслом сбрызнула. Надо, наверное, выключить, что пересохнет. Слушайте, я разбила сейчас видео, снимала градусник. Давай. Все, понял. Обзавелись новым градусником. И что-то вот, знаете, я его взяла, а у меня температура вообще не поднимается. Леша сидит, греет. Не, он побежал у меня, потом раз. Что-то какой-то он, может, бракованный. Да может, как, что тут бракованно? Ну а что она не поднимается, Да температура? потому что на ты батарее? такая, блядь. Какая такая? Вредная, блядь. Это ты вредный. Ты какой-то бракованный, купил градусник. Ты бракованная. Ну чё? Она должна быть сразу 40, блин, от батареи. А она не поднимается. А электронный 33 показывает почему-то. Как я так умудрилась? Ну, я потому что вся это была полностью погружена в процесс съемки видео. Поэтому раз резко встал, начал кофту показывать, он у меня выпал. Но он разбился, правда, не там, где ртуть, а разбился там сверху, где стекляшка. Куда его утилизировать, теперь непонятно.
Как вот, где греть-то? Вот именно. Какой-то бракованный. Да ты бракованная, бля. Я-то чего бракованный? Ну, я ничего не наоборот, поменяет, вот я наоборот надо заново деньги нормально. платить. Я нормально, это ты бракованный. Мне кажется, ты бракованный, надо тебя поменять. Сдать тебе маме обратно. По гарантии. Гарантия кончилась. Нет, она не кончилась, гарантия. На тебя вот гарантия как раз есть, на тебя вот... Нет, мне на гарантии как раз закончилась. Все. О, побежала, видишь? Не вижу. Ребята, вы видите? Ну, где-то нормально. Вот, 40 37. сделай, чтобы было 40. Дай ему хотя бы пофункционировать по-нормальному. Не разбей. Не вижу, тут на камеру не светится. Ртуть. О, 37, да? Давай до 38 ждем, потом скинем. Она сразу только не бежит, надо, мол, видишь, побежала. О. Ну, значит, я такая холодная, что ли, что на меня вообще не поднимается. Я тоже не поднимается. Все, хватит. Все, хватит греть. Леша, понятно теперь, ты теперь как раньше грел. Сам сознавался, что он в детстве грел градусник на батарею, чтобы в школу не ходить, да? Я этой технологией еще лет 50. Я этой технологией не пользовалась. Не такая была девочка. Конечно, не Я пользовалась. была очень честной девочкой, так не делала. Ну хватит, до 40 уже поднял. Сейчас он зашкаливать будет. Вообще сколько батареи градусов? 60, Ну ладно. может 80. Ладно, давай, тихонько скинь. И я теперь давай попробую. Вот как тут ходишь? Он замерз, смотрите, одел кофту и в шортах. Коленки голые. Ну, штаны одел. Ну чё? Что такая голова седая на видео? Такая пепельная, красивая. Купил бракованный градусник. На, в жопу вставляй, он только покажет что-нибудь. Давай на тебе проверим, я в жопу тебе вставлю. Слишком много ворчишь. Какую-то ворчунку, дед какой-то старый. Ворчишь и ворчишь кого-то. Какой-то ворчливый стал, блин. Так, Артем тут сидел, какое-то видео смотрел на ютубе. Так, знаете что? У меня прям какая-то дикая сухость и кашель какой-то вот противный, как будто вот он есть, но он куда-то должен исчезнуть, но он не исчезает. Вот, и меня это парит очень сильно. Мне это очень сильно парит, ребята. Сейчас я градусник. 36, сколько здесь? 36 и 6. Вот, и меня это сильно колбасит. И какое-то вот неприятное ощущение, какие-то некомфорт. Ну, послушал бы кто-нибудь легкий мне. Так, надо что-то приготовить. Я курицу вытащила, вот ее надо пожарить, не знаю, что делать. С гречкой, наверное. Гречку отварю и курицу потушу, наверное, отбивнушки сделаю. Она растаяла нормально. Надо будет завтра опять на доставку еды делать. Потому что опять все закончилось. Но особо, конечно, не едим, так что прям много. Сейчас особо аппетита даже нет у меня. Раньше сильно аппетит разыгрался, а сейчас такого нет. Запахи бесполезны, ничего не возвращается. Кофе не пахнет. Вот, говорит, вкусы возвращаются где-то через год. Поэтому кто как. У кого-то через неделю, у кого-то через месяц, у кого-то через 3, у кого-то через год. 37. Блин, у меня, походу, нет температуры, если я накручиваю. Нет у меня ничего. Зря парюсь. Так, наш сегодняшний обед-ужин, потому что, ну, мы поздно сегодня завтракали. Гречку сварила. Сначала она потушила в топленом масле, вот, и потом воды из кипятка налила, и все. Посолила. Дальше здесь куриная филешка, я ее отбила предварительно. Посолила, чеснок добавила, хоть я его не чувствую, добавила. И потом в молоке потушила. В муке обваляла, потом в молоке потушила. Опять что-то Леша там орет. Здесь суп вчерашний, позавчерашний. Лук. Это с приправой фо. Куриное филе там плавает, лапша, лимон и лук. Ну, Тёмка не будет, наверное, мы с Лешкой на двоих. Что-то какой-то лимон страшный смотреть. Может, он грязный? Я его вообще помыла. Нет, он такой и был.
Такой и был. Но я его помыла. Да, я его мыла. И у Лёшки такая толстая филешка. У меня 2 маленьких. У Тёмки тоже 2 маленьких. Так что ладно, садимся мы есть. Ля-ля-ля. Супочкой похлебаем. Так, я хотела еще попробовать уксус понюхать. Во. Я, кстати, пары гречки унюхала немножечко. Чувствовала пары гречи. Но тут, когда открывала ящик, подумала, может мне попробовать понюхать уксус. Сейчас попробуем с вами понюхать уксус. Конечно, для кого-то это кажется, блин, она задолбала уже своими запахами. Но для меня это в новинку. И кто-то еще, может, не болел короной. Блин, у вас так много, оказывается, болеющих. Переболевших короной. Что, ребята, я в шоке. Реально, может быть, все нам переболеть. Боюсь просто. Не чувствую нифига. Стойте. Я не чувствую уксус, блин. Я не чувствую уксус. Кстати, пары кашу я варила, тоже почувствовал слегонца. Ну, когда пар идет, тогда вроде бы что-то и чувствуется. Ну, нифига, не чувствую я. Блин, так жалко, что долго так возвращается. На самом деле для меня запахи это очень важно. Я мне кажется, за запахами живу. Жалко, конечно, лишиться такого прекрасного чувства. Главное, что не на всю жизнь лишиться. Кстати, я вчера еще, знаете, что заметила? Я когда чистила зубы, мне показалась вода горькой. Вода горькой. Ну, короче, как-то так. Такие вот ощущения. Но я перестала пить всякие таблетки, я уже ничего не пью. Все, просто капли капают, эти, не знаю, есть от них то гриппферон. Так что... Вот сядь за стол и делай. Лёша, ты что такой ворчливый стал, как дед? Что постоянно ворчишь? Я? Я вообще такая, что ли, ворчливая? Да. Серьезно? Я что, ворчу? Да. Я вообще не ворчу сегодня, вообще не ворчала. Ну, сегодня только. Чё? Ты чё? Так, короче, давай, я решила тебя не кормить. Я не кормлю. Суп тоже это не кормлю. Это из кафешки. Какой кафешки? Это я просто так убрала в контейнер очень долго. Это просто ты, я видел, куда ты ходил. Куда ты врешь? В кафешку пошла, сходила, купила, чтобы не готовить. Думаю, уже красиво. Ты смотрите, у него какое милирование на голове уже. Седой. Ты давай напополам, я тоже хочу суп хлебать. Угу. Ворчливый дед, реально. Слушайте, сейчас было что-то невероятное. Вон лежит косметичка. Там лежал фен. Мы сидим благополучно едим. Этот фен резко падает на пол. Ну, задняя штучка у него отскакивает. Анфиса здесь как раз сидела на подоконнике. Она как соскочила, у нее хвост веером. Она сиганула отсюда. Слушайте, она реально сейчас будет думать, что у нас фен живой, блин. Он реально... Как вообще он оттуда завалился, я не знаю. Мне уже ремонтируют. Ой, фу, господи, как он отсюда выпал, я не знаю, как вот он отсюда выпал. Просто упал от вибрации, может быть. Холодильник туда-сюда фыркали. Надо убрать отсюда эту косметичку. Любимая моя, ну это фен, вот он какой. Она его еще поцарапала, за ногу, по-моему, поцарапала, скобленула. Любимая, ты боишься этого фена, ну он гад какой. Любименькая, иди сюда ко мне, сладенькая девочка. Ты, Бозочка, ты испугалась. Нет, у меня нету фена, ты вздыбленная до сих пор. Смотрите, иди сюда, иди, моя сладкая курочка. Села монтировать, постригли Лёше бороду. Смотрите, похорошел прям, посвежел. Сейчас какие-то новости нашел. Слушайте, ржем, сейчас сидим. Ну-ка, зачитай. Вообще классно, это про меня, наверное. В Италии мужчина после ссоры с женой шел, не останавливаясь, неделю и прошел 450 километров. Ну, тут сколько, я не знаю, прошел. Полицейские остановили мужчин на автодороге вдоль побережья Адриатического моря. 40-летний, 9-летний гражданин рассказал сотрудникам полиции, что он решил просто выпустить пар. Таким образом, он проходил около 60 километров в день, представляете? Это он неделю шел? Да, неделю шел. Капец, ты не Я сутки? всего 20 километров, наверное, 25 прошел, наверное. И это немного. Ну, дальше что там Не написано? сильно, наверное, поссорились просто. А в Италии там ребята горячие. Ну, дальше что там написано? Да все. Все? Ну, нифига он... Это какого числа было-то? Он, короче, вышел примерно из
севера Италии и дошел аж до Адриатического моря, до побережья. Нифига. Не останавливаясь, шел. Вот вообще. Ну что, молодцы. Вот мы вот так сидим. Кстати, вот тут вот, как будто бы, это в бронхах, а не в легких, как будто бы. Кашель. Что-то вроде бы есть, но он не выходит. Он какой-то странный кашель. Мукалтином закидываемся. Мне через пару дней надо будет идти мазок, наверное, повторный сдавать. Позвонить должны, наверное. Лёшка тоже заканчивает сегодня таблетки пить. Вот. У Артема вообще ни кашля, ничего нет. Я уже 4-й день работаю уже. Вот только кашляю, только мучить и все. Вот откашливается. Вот откашливается. Вот зараза какая-то. Кстати, педиатр говорил, что не обязательно сплевывать. Как-то я тогда говорю, Артема, сплюнь. Она говорит, не обязательно сплевывать, можно глотать, потому что выходит из бронхов, а попадает в желудок, как бы нормально это, типа, не обязательно плевать. Ну, не знаю, она мне так рассказала. И каждое утро ей пишу одно и то же, приходится писать. Приходится ей каждый день скидывать самочувствие Артема, она там все советы разные пишет, там, что надо минерал купить, она написала, куку там, больше жидкости. Кстати, кошки тоже болеют ковидом. Кстати, она у нас несколько дней лежала просто, вот прям, вот просто лежала. Потом то ли кашляла, нам показалось. Нет, она кашляла, я слышал лично раза 2, наверное. Но они по-другому болеют, кошки ковидом, они у них пищеварительное больше, как бы как отравление идет. Это раз, и уже вот этот вирус, он уже есть в ДНК кошек, 90% примерно. Понятненько. То есть Понятненько. для них он как родной получается. Я читал про интересно, думаю, вдруг я как-нибудь кашляну, не заражу. Ага, у меня все, знаете, что говорит? Он говорит, не дыши на нее, заразишь ее. Я переживал за нее. Китка, сосиска. Как хорошо смотрюсь на диване в этой кофте. Че, давай диван продадим это? Ну, мне как бы нравится, что он такой яркий. Яркое пятно такое в комнате. С одной стороны. Зато купим вот эту кровать, будем ее так удобно раскладывать. Не, ну я не против. Нам шторы бы поменять бы еще. Вот эти вот. Да если Яркие. пока шибко денег нету. Вот. Так что... Надо зарабатывать с этим ковидом. Я уже 2-ю неделю уже дома сижу. Уже. 2-ю неделю? Ну. А, да, точно. Я уже сбилась с счету, слушайте. Ну, ему до 18 числа еще. Ему 18-го только повторный мазок. Ладно, буду монтировать, надо выкладывать в ложек.